Чик. С праздничком! С Днем пенсионера! Ля сколько. Офигеть. Так, сегодня день пенсионера, поэтому Как бабушка сейчас садик будет ягод. пенсионер будет все как полагается. Но ему положено, у него травма, поэтому все нормально. Ля, какая красота. И таких деревьев тут, таких точнее кустарников, тут вообще просто Да вон на охренеть. пригорок, вон может прям там смотри. Да, тут просто их вот так вот ходи Это просто как, и собирай. Хвойно-боярышниковая роща. Да, пенсионер пока будет боярышник собирать, а я вот Надо ручей еще. схожу пока с металлоискателем. Да, Ну, ручей еще покажу, не переживай. Ты фотографируешь или видео? И то, и то. Ты типа как скриншот потом сделай. Мы делаем простую гречку с говяжьей тушенкой, с морковкой сушеной, с добавлением сои, домашней зелени, базилик, укроп, лучок. Все. И где-то здесь на столе я уже не вижу, рэпчатый должен быть лук. Я его вот здесь. Вот, я его, нет, не зеленый, такой обычный лук. рэпчатый, Да, да. вот перед тобой. А вот, да. Я его побаланширую с морковкой, а потом все добавлю туда тушеночки и все, короче. Сою в конце с черным перчиком и зиры добавим. Говяжья тушенка, я думаю, любит это. Ну, будет же вкусно. Ну, 70% мы близки к успеху. Ладно. Происходит баланширование. Да. Это медленное томление такое. Это не пассировка, это вот именно баланширование. Будет нажористо. Эксперимент номер 4, баланда номер 8. Меню номер 3. Мне Ганс сказал. Ну, что скажешь? Не готов еще раз. Нам все равно ждать, пока вода выйдет. Удобные стаканчики. Это как есть эти, дилдо тебе не толкают. Может и женщина, может и двое мужчин. Какой ужас. О, красота. Набухал, скоро будем снимать. Да. Водичка докипит там. Не-не-не, пускай. Отдыхаем, слушаем Губина, как нормальные пацаны. Серега мешает. Ты нажал красненькую? Обижаешь. Теперь квадратик красненький горит. А, ну все, значит, съемка идет. Съемка у нас идет. сегодня будет вкусно, у нас все будет все хорошо. Гречка с соей, соевым шницелем с говядиной, с домашним луком, укропом, базиликом, с домашним... Еще сосисочки, кстати. Да, будут. еще сосисочки. Возможно, будут, если... Томатик обычный покупной, обычная гречка, магазинный, да. Соль обычная, донецкая, ну, в принципе, из старых запасов. В принципе, сейчас остынет, и уже можно, в принципе, есть. Да, сейчас оно, мы на пару минут ее, пускай оно
пропитается всем. Сейчас оно вот на огне у нас, мы женим их. Потому что зирвак готовился от гречки отдельно, от бульона. Все, как бы так. Охапка... Ставьте лайки, подписчики. 3 лайка, и мы готовим новое блюдо. Я из них сделал рамочки, так бюджетнее. Смачного. Гречуха, кстати, в лесу вообще просто зачет. В жизни бы я никогда не попробовал. А в лесу заходит за милую душу. Сытно, Вообще. вкусно и бюджетно. Да, классно. Вообще. Красота. С добавлением зелени, овощей, зиры, перца черного. Все простое. Да. Класс. Класс. Вообще, ребят, классно. Hi guys! Это так по-американски. Америка. Америка! Why don't you say? Меня зовут... My name is Billy. Billy Jones.